Добрый день! Вас приветствует сеть печных магазинов «Прокамины». Меня зовут Владислав. Сегодня мы бы хотели поговорить об испанской печи Ergom модель E30S. В данном случае испанский бренд очень хорошо себя зарекомендовал в Европе и Америке, и теперь он у нас. Печь имеет классический внешний вид и минимум декоративных элементов. В данном случае представлена самая младшая модель. Высота от пола до верхней части печи 70 см, до патрубка 75 см. Вся печь выполнена из чугуна. Общий вес составляет 101 кг. И данная печь рассчитана на объем помещений до 176 кубических метров.